Мои приветствия всем. Рада видеть вас, получается, на первом разговоре на диване в этом году. Он пока не претерпевает у нас изменений, все будет происходить по-прежнему, когда есть время, желание. А тут скорее вопрос в том, когда есть возможность выйти с этим бесконечным ремонтом, и при этом каждый день с утра я просыпаюсь с новой какой-то темой, с новым каким-то пунктом, которым надо пойти озвучить. Но вот наконец-то я до вас добралась. Всем пламенный привет. Опять же, напомню, что у нас с вами мультистрим. В эфире сегодня Алена Старовойтова, проект «Ключи мастерства», и трансляция идет параллельно в Ютубе, в ВК-видео, в Рутюбе, да, соответственно, в запретграмме, в запретбруке тоже должны запуститься, хотя с каждым разом вот с VPN все сложнее и сложнее туда выходить. Но в любом случае, если там подтормаживает, имейте в виду, что вот то, что с компьютера стационарно, должно работать лучше. А это у нас ВК, Рутюб и Ютуб из этой серии. Так, я сейчас посмотрю, везде ли она началась, потому что так спешно я сегодня все это нажимала на кнопочки. А вот он не дает начать трансляцию в Рутюбе, потому что я ее поставила на 14:00, и заранее нажать нельзя. Вот, ай-яй-яй, перемудрила. Ну ладно, нажмем чуть попозже на кнопочку. Будет не с самого начала. Трансляция еще не началась. Как это? И почему она не началась? Ну, конечно. Так, вот так, вот так. Ну-ка, а если так сделать? Начнется. Что-то как-то у меня навыки создавать мультистрим, получается, отвалились в этом году. Так, трансляция началась. Сдвиг новый. ВК вижу. Тут что у нас? Начнется она или нет? Нет, вот в Рутюбе начнется в 14:00, как ее и написали. А пораньше там нету, там получасовые только перерывы. Ладно, как есть. Я сейчас открою свою шпаргалку, потому что, еще раз повторю, да, вот каждое утро просыпаюсь с мыслью, что надо выйти, но вначале у нас была трансляция по курсу, мы продолжаем записывать, курс остается всего месяц до завершения пробуждения чакр, там очень много внимания требуется. Потом мы с командой совещались, смотрели изменения какие, потому что после Нового года подключались доступы к курсам, и у нас там сейчас такой тихий хаос идет, потому что никогда не узнаешь, да, что одно за собой тянет другое, приходится смотреть, как оно там между собой связано. Вот опять, кстати, тема прошлого года, да, взаимосвязи. Видишь ли ты взаимосвязь? Вот там, где мы эту взаимосвязь не видели, там есть какие-то глюки, что-то подвалилось. Служба поддержки, в общем, в мыле с первого дня выхода. Но утром просыпаешься, идет какая-то тема. Первая тема, которую даже не буду подсматривать, я про нее уже вчера, по-моему, написала в телеграм-канале нашем, проснулась с длинной фразой, которая заканчивалась словом «не расплескать». Это будет первым пунктом сегодня. Не расплескать. Сори, Рутюб, что эта часть не попадет туда, но как я потом, наверное, видео перезалью, попробую. Это, наверное, связано с тем процессом, который происходил у меня в прошлом году. Он был очень интенсивный, насыщенный. Это краткое какое-то падение. Впадение, как я его назвала, в личность, которую я давно, с которой давно не сталкивалась. Было так полезно посмотреть. И потом какой-то эмоциональный расколбас был. Вот это то состояние отчаяния нахлынуло, то состояние парения. Ну, в общем, к концу года я для себя сделала очень вывод. Вот когда мы делали все эти перепросмотры, подведение итогов года, было очень полезно увидеть для себя и сделать такой вывод, что весь 25-й год, я понимаю, для чего это дело, но очень много было сделано, и слово «надо». Надо не кому-то там внешнему, не кому-то другому, надо лично мне. Но я считала, что так надо. Так будет лучше для проекта, так будет лучше для меня как тренера, так будет лучше как людей. Это мое собственное надо, но их, к сожалению, за 2025 год скопилось очень много, и вот на фоне этих разных личных таких трансформационных моментов оно как-то все сложилось один к одному. И на выходе я села считать. Да? Вот если я ставлю пунктом номер 1 вот это состояние наполненности ресурса, когда ты можешь ничего не говорить, а из тебя лучиться. Ну, то есть вот это состояние. Если оно первично, если оно приоритетно для того, что разворачивается, вообще для 26 года это будет очень важно.
то что ты делаешь вот на протяжении месяца для того, чтобы позволить себе входить в такие состояния чаще? Я перечисляла вот поездки, да, когда мы садимся в машину, не зная куда, направление, просто едем долго, куда глаза глядят, дня на 2, на 3. Физическая возможность у меня есть для этого. Делаем ли мы это? Вот я посчитала, сколько раз мы это делали. Дальше, потом вот море, да, но я 10 лет прожила рядом с морем, когда 10 минут это на море, мне не хватает. Я посчитала, сколько раз мы съездили. Да, мы ездили, но это 3-4 раза, и, в общем, это не то, не хватает. Мне нужна вода из этой серии. И вот я так села, сделала для себя инвентаризацию, поняла, что нужно срочно переключаться, иначе этот год пройдет точно так же, как тот, и очень легко войти в привычную колею. А тут вот я проснулась с этой мыслью, я не помню, какое там прилагательное перед ним шло, вот именно не расплескать и не расплескаться. Мы сегодня с вами говорим про сдвиг в новое. Этот рубеж очень сильно ощущается. Откуда взялся рубеж, почему 2025 год был переходным, я сейчас говорить не буду. Мы это с вами очень подробно обсудили на групповой медитации буквально вот 11 числа, то есть 5 дней назад. Если кто-то пропустил, пересмотрите. Там большая такая информативная часть была с подведением итогов, выводы, которые рубежи, вот эти циклы. Вот это там оставим, не хочу больше сюда заходить. Главное самое, да, что вот сдвиг произошел. Может быть, у тех, кто только начинает и, соответственно, недавно попал на ключи, это не так явно ощущается, но это еще не ваша история, да, у вас самое начало вхождения, у вас сейчас свое обострение идет, судя по комментариям в Телеграме. А вот те, кто уже какое-то время в теме трансформации, в теме духовной трансформации, то есть когда ты через дух трансформируешься свой, через контакт со своей душой, с высшим я, с божественным я, для нас это был очень мощный рубеж, и неважно, пробудились вы до 2012 года, после 2012 года, рубеж пройден. И вот то новое состояние, то новое пространство, которое уже выстроено и заякорено на Земле, в решетках новой Земли, оно присутствует, оно очень сильно ощутимо. И единственное, что нужно для тех, кто является станцией света, да, пребывать стабильно 24/7 в определенном гармоничном, ресурсном, наполненном состоянии. Делаю паузу. 24/7, 365 дней в году. Это не сказки про работников света, к коим мы не имеем никакого отношения, которые дискредитировали себя много лет назад, точно так же, как эзотерики, да, маги-колдуны, у нас все это эзотерика. Вот это все не про это. Это не про маяков света, я буду тут сидеть, получить, при этом пребывая в ненависти, в агрессии, в претензиях, в недовольстве. Я сегодня на 5 минут заглянула в телеграм-канал, в комментарии, и говорю, там у нас этот какой-то сбой идет непонятный, связанный с закрытиями доступа, на выходе люди попасть не могут. Что только там я не увидела. Но это будет последним пунктом. Я к чему, что это вот вообще все не про это. Ну, то есть нужно понимать свою ответственность перед собой, когда ты видишь какое твое место в глобальных процессах. Мы весь 25-й год пытались вас подвести, потому что меня к этому пинали, да, увидеть самой. Ну, то есть я вроде как начинала для аудитории это делать, и на выходе получилось. Это тот цикл статей, написанный по материалам Лорен Гарго в сильной переработке, но очень понятно объясняющий, да, что это за этапы, что это за волны, самое главное, это моменты перехода, почему они как рубежи служат. Там же мы к этому, к вратам льва делали, да, подведение итогов, помогая увидеть свое место и свою роль, ну, потому что без этого никак. И вот когда ты это увидел, ты начинаешь понимать вот это, но это не про то, что ответственность, когда тебе навязали, а по-другому никак. И вот здесь вот важно не расплескать вот это состояние, в котором уже пребываешь. 3 дня идут загрузки. То есть они подгружаются, оно идет. И твоя задача вот быть в состоянии готовности, открытости и прозрачности, наверное. Ну, то есть, понимаете, не препятствовать мозгами, не сопротивляться внутренне и так далее. То есть, по сути, нужно позволить. Для меня, кстати, позволение в конце декабря очень классно сыграло вот это с падением в эмоции.
Позволение, когда ты позволяешь развернуть ситуацию, потому что признаешь, что готов к любому выходу, результату, даже тому, который тебе категорически не нравится. Ну, вот это капитуляция тотальная такая, да, когда ты капитулируешь, и оно вдруг чудесным способом разворачивается, потому что внутри это произошло. И вот здесь вот важно позволение, да, но не расплескать, и самое главное, не расплескаться. И я тут хожу, улыбаюсь который день. Ну, у нас рабочая неделя первая, да, поэтому который день – это 5-й день ровно. Раньше у нас, ну вот мы курс сейчас записывали, уже 2 месяца записываем, да, как это происходит. Проводится трансляция, я к ней готовлюсь неделю. Почему? Новый курс очень сложный, потому что ты рождаешь, тут не складывается, хочется поменять концепцию, другой заход, упражнение. Нет, давайте так. В общем, это очень глубокое вынашивание, да, когда ты все собираешь, вытряхиваешь из себя все это вместе. Это занимает примерно неделю, и там возможности отвлечься нет. Потом проходит эфир, это 3 часа времени, потом ты садишься за обработку этого, да. Там, как порезать видео, куда поставить, как это сделать, что выложить на страничку. Это приоритетно. Ну вот фокус. 3 месяца мы записываем курс. Соответственно, все остальное, оно вот вторичное. И тут Алена в среду просыпается после эфира, заходит, то ли я картинками увлеклась, то ли... В общем, чем-то я так увлеклась. Я сижу, я себя поймала часа через 3. Меня прет, я обалдею. Это как раз тот день, когда было про это не расплескаться. Я кайфую. У меня вот это состояние, ну, по мне видно, да, вот такое вот оно. Понимаете? И где там эта запись, которую люди ждут? Команда там тайминги наготове сидит, да, а Алена в кайфе. И вот это круто. Потому что потом, когда вот ты в этом ресурсном состоянии, когда тебя прет в потоковости, да, ты в разы быстрее решаешь все остальные вопросы, которые нужно сделать. Причем оно, говорю, произошло так неосознанно. Вот вначале сон про это не расплескать, да, потом Алена увлеклась. Ну и теперь вот я уже 3-й день занимаюсь первую половину дня тем, от чего меня прет. То, что обычно второстепенно, то, что я откладывала, нифига подобного, кверх ногами. Первую половину дня, вставать меня опять поднимает очень рано, в 5-6 утра, я вот как раз успеваю до 10, до 12, дофигища натворить, прям балдеж тотальный, и это все потом вытекает в рабочие вопросы. Это вот мой подход. Это как пример того, как это можно для себя организовать. Да? Вот это не расплескать и не расплескаться. Это был пункт номер 1. Ой. Так, ладно, подождем пока с баном. Так, я вижу, ВК запустился. Сейчас чуть-чуть отвлекусь. Нет, есть ВК. Сейчас мы подождем, пока трансляция запустится. Но это я вот уже тормознула, сори. О, есть. Приветствую всем тем, кто у нас сидел на Рутюбе и никуда не ушел. Это я случайно там, ну, вернее, не было возможности, я в 31 минуту планировала, там полчасовые интервалы, поэтому сори. Первую часть пункта мы с вами пропустили, но я потом подгружу целую запись. Всем вам пламенный привет. Так, все у нас везде работает, я прям рада. Замечательно. Так, раз, два, все сделали, все посмотрели, больше не отвлекаемся. Сейчас я все-таки найду свою шпаргалочку с пунктом номер 2. Вот это состояние, надеюсь, удалось транслировать. Поэтому сейчас, что бы ни происходило, кто бы что ни писал. Сейчас вот Лорен вот сегодня выложила кусочек у нее про, опять про очередное очищение низшего мужского, очищение линии времени низшего мужского. Я вот в том году этой темы хлебнула по полной программе, больше я в нее не включаюсь. Мне она не особо сильно интересна, вот эта вся агрессия, я вижу другие совершенно истоки происходящих процессов сейчас. Хотя вот то обострение, да, вот это вот реально попытки нападать, предъявлять претензии, угрожать посторонним людям от незнакомых людей, это, конечно, может быть связано вот с этой вот историей. Но мне все-таки ближе тема, когда пошло обострение. У нас обычно январь, май и сентябрь обострение теневых аспектов. Ну вот из года в год. Я еще ни одного года не видела, чтобы в январе, в мае и в сентябре, это не значит, что в другие месяцы обострение, то вот очередное обострение, когда я кидаюсь на отражение в зеркале самого себя. Вот из этой серии. Как по мне, так это про это.
Но посмотрим. Что делать с теми, кто по решению ты? Знаете, во что вы верите, вот с этим сами разбирайтесь. Для меня это звучит как бред. Ну, для вас, если вы в этом живете, ну окей, но только во что вы верите, то вы имеете, правильно? Поэтому история такая. Так, шпаргалку еще. Ищу свою шпаргалку. Про нерасплекаться рассказала. Это хорошо. Еще не удивляет, кто пытается в памяти что-то удержать, потому что оно прям стирается очень-очень сильно. Дальше балласт. Вот, кстати, про балласт. Этот пункт пришел, по-моему, сегодня в ночи. Я тут пыталась сформулировать, как у нас поменялись. Ну, у нас идут изменения. Предупреждала, что в 2026 году будет очень много изменений в центре обучения, как выстроены обучающие процессы. И к началу года было стойкое ощущение, что нужно вот заканчивать историю. Вначале оно спонтанно сложилось. У нас как было? Были какие-то курсы старые, ну как старые, 18, 19, 20 год записаны. Вот к ним накануне Нового года закончились доступы. Мы не стали с ними ничего делать вот новогодние каникулы, пока служба поддержки отдыхала. Но 10 число, да, единички, я решила замечательный способ все это вот убрать в архивы. Более того, у нас заработала система вот этого ограничения в 1 год, и поэтому доступ к курсам, год прошел, доступ к курсам закрывается. История, да, но это делалось, то есть вот было понимание, что это надо делать, но особо сильно я не углублялась в тему для чего, ну, я обычно пришла, идея, значит, надо реализовывать, без вот этих вот додумываний, обдумываний, пережевываний, обсусоливаний, как обычно люди делают, вот это не та история, ну, потому что то, что вот это происходит с додумыванием, догадками, проекциями и так далее, предположениями, это все на уровне ума, да. Когда идеи приходят с интуитивного уровня, с уровня души, там вот приходит, оно идет настолько мощным пакетом ясности, что вот это все, оно отваливается, даже туда вот и не смотришь, даже если ум вот привык придумывать, додумывать, догадываться. Ну, просто это вот реально 2 разных совершенно уровня, которые между собой не сильно пересекаются. Мы это сделали, и когда я села формулировать, нужно же было, ну, клиентам объяснить, да, что и как, я поняла, насколько другие ощущения. От того, что балластом это сложно назвать, это не балласт, да, но все равно. Вот знаете, какая картинка есть? Вот помыла домохозяйка дома стекло, и не знаю, там окно большое, да, и тут что-то такое произошло, и хоп, раз там пятнышко появилось. И вот ты ходишь, оно тебя взгляд цепляет, да, времени нету пойти это пятнышко вытереть, но ты точно видишь, что оно там есть. Почему говорю про домохозяек? Мужчины, скорее всего, на такую историю не среагируют, но они могут среагировать, если там на машину пятно какое-то, птичка нагадила, допустим, из этой серии. Потом добавился еще один какой-то шлепок, еще один какой-то шлепок, и окно вроде вот оно и есть, да, а видение уже какое-то такое вот частично затуманенное, заблёренное и так далее. Вот попробуйте поймать вот эту вот аналогию. Потрясающе объясняет, что нет проточности. Ну, то есть нету единого пространства с одинаковыми качествами, свойствами. В данном случае по аналогии про стекло, про окно, да, это прозрачность. А у нас же кроме прозрачности есть проточность, да, чтобы энергия протекала совершенно спокойно во всех направлениях. И получается, что это как в квартире. Вот знаете, когда там, не знаю, есть 3 комнаты, одна из них не используется, и на выходе она потом превращается в кладовку, в ней вначале все аккуратненько раскладываешь, потом хлам нарастает, нарастает, нарастает. Вот из этой серии. И тут, казалось бы, ну вот я это так не воспринимала, но после 10 числа у меня вот стойкое ощущение, что вот эти вот пятнышки, какие-то затуманенные области, там, где, куда вода не втекала, соответственно, стоячая была, да, не было этой проточности. Это сейчас про старые курсы, к которым мы сохранили доступы. Все это ушло, и появилось, ну, знаете, как пространство, оно обновилось, заискрилось и оживилось. Я вот с нетерпением буду ждать. У нас, получается, в конце февраля мы начнем записывать новую версию продвинутого курса. Соответственно, та версия, которая есть, несмотря на то, что она очень сильно продвинутый курс, мы постоянно обновляем, она тоже уйдет в архив, и там будет еще ощущение вот это мощнее. Это, опять же, не расплескать.
То есть к чему я веду? Что когда пространство либо занято, место какое-то занято, да, либо что-то стоит на месте, и туда опять же не втекает энергия. С точки зрения быта, это может быть, вот говорю, что-то, куда ты давно не залезал. У нас есть кладовки, гаражи, подсобные хозяйства, дачи, еще чего-то. Вы просто представьте, да, что вот есть места, где энергия стоит. Вы можете быть живчиком, вы можете быть очень активными, вы можете очень сильно бегать, там, заниматься делами, но где-то в жизни могут быть такие области, в реальном физическом пространстве, где вы живете, могут быть такие вот склады, завалы, еще чего-то. Не случайно мы приехали с моря, первым делом я пошла разгребать шкафы. Прям на выброс, на выброс, на выброс, на выброс. Самое интересное, мы уже вещи выкидываем. Ну, то есть процесс пошел. Вот это хочется избавиться от чего-то. Поставьте сейчас единичку, кто этот поймал ощущение. Ну, вот что надо вот именно балласт, оно вот не очень хорошее слово, потому что не всегда это балласт. Иногда могут быть хорошие вещи, но ты четко понимаешь, что ты их никогда не оденешь. Из этой серии. Вот расхламление такое, но именно в качестве такой, как символично очень начинаешь избавляться. У нас обувь ушла, свитера ушли, еще что-то ушло. В общем, много чего поуходило. И это я еще до шкафов не добралась, да, оно просто так вот раз, но суммируя вот эти проявления все, это реально идет избавление от балласта. Может сложиться так, что вы с кем-то встречаетесь из давних знакомых. С друзьями вряд ли так можно расстаться, но из давних знакомых вполне. И понимаете, что вы с друг другом не совпадаете. Вот не сейчас. Я вот четко поняла в прошлом году, что мне нужно очень пристально относиться к тем людям, с которыми я контактирую. Еще пристальнее, еще избирательнее. Потому что за эти годы горизонтальные связи окрепли очень сильно. Несмотря на всю нашу психологическую начитанность, осведомленность, да, со всякими травмами, исцелениями, т.т., как ее называют, по психологии, да, проникла в массу людей. При всем при этом количество манипуляций, количество всевозможных техник, которыми раньше владели НЛПисты, нейрокоучи, ну, в общем, специальные техники для работы, да, те же самые маркетинговые стратегии, они почему-то стали массовыми, доступными всем. И люди неосознанно их используют. Ну, в общем, какое-то там слияние произошло очень интересное. Я вот, может быть, потому что у меня горизонтальных особо связей нету, да, что я вот так вот общалась, поэтому я как-то этот момент упустила. Это тоже было такое откровение прошлым годом, что все эти техники, про которые раньше, вот НЛП, да, техники манипуляции людьми, как сделать так, чтобы человек сделал то, чего ты хочешь. В маркетинге используется много, где используется, а что их в повседневной жизни люди каким-то образом используют. Ну, то есть не зная, что это техники, допустим, НЛП, они вдруг их используют подсознательно. Это очень интересно. Я же телевизор не смотрю, может быть, люди смотрят сериалы, фильмы, там все это показывается, они это заимствуют. Ну, в общем, очень необычно. Ну вот смотрю, единичек много, и знакомые есть, да. Сильно ощущается. Ну, я, опять же, сторонник того, чтобы не обострять, ну, в плане того, знаете, как этот такой контрзависимость, да, есть созависимость, когда зависишь от кого-то, есть контрзависимость, когда ты по любому поводу выставляешь стенку, границу, вот ко мне не подходи. Это не про это. Здесь есть свои нюансы. Но не нужно сразу прям рвать, бросать отношения, разбегаться в разные стороны. Но если нет совпадения, ты просто перестаешь с человеком общаться. Это не значит, что это навсегда, потому что, ну, период турбулентный. Вот, говорю, у меня был декабрь очень турбулентный в плане каких-то эмоциональных вещей. Знаю точно, что январь начало, судя вот по 12 дням творения, все, что там в отчетах писали люди, очень много тех, кто перебаливает, да, то есть через болезнь проходит трансформацию в начале этого года, через состояние нестояния. Сейчас вот какой-то новый раунд, то ли там, ну, состояние недержания, я бы сказала, словесного, и вот это вот обострение темовых аспектов идет какой-то тоже интересно. У меня обратная сторона расхламления, не покупая себе почти ничего, хожу в одном и том же. Ну, я много лет ходила в одном и том же по той простой причине, что когда размер не меняется,
у меня много лет был один и тот же размер S, то я 10 лет могла вещи, ну вот зачем, они же есть, ты в них ходишь, на лето гардероб есть, на осень есть, туда-то есть, ты-ты-ты. А вот когда я там на 10 плюс раздалась и поняла, что в то, что я носила, я влезть не могу, и самое главное, формы-то поменялись, да, бедра стали шире и так далее, пришлось вот со стилистами взаимодействовать, чтобы понять, что на тебе теперь будет по-другому смотреться. И вот тогда был такой тут потребляцкий шопинг, я бы сказала. Ну, просто слишком много всего надо было. Потом быстро это как-то меньше года заняло, зашлось, и теперь вот если что-то нужно. Вот. Ну, то есть мера должна быть везде, как и в минусе, да, и как вообще без всего ходить. С другой стороны, если тебе комфортно, удобно, ну и прикольно. Ой, я до новогодних праздников болела, к Новому году выздоровела. Сериал этим пронизаны, уроки пикапа, например, «Жить, жизнь». Да, сейчас же очень много про нарциссов, про всяких разных манипулятивных этих вещей. Я вот не смотрела этот сериал, который там, опять забыла, там где этот Нью-Йорк, и они там много-много. Я просто подписана на девочку-блогера, которая периодически эти истории, там уже какие-то сезоны, десятые. У меня просто нет столько желания, столько лично свободного времени тратить вот на всю эту хрень. Я много лет не смотрю. Что-то там про большой город было. И вот там все эти перипетии, ну, в общем, я к тому, что я-то из этого выпала, с телевизора, наверное, давно, и не смотрю такие вещи. Сериалы я вообще не люблю, потому что они много времени занимают. Я могу фильм посмотреть, потому что у него ограниченное количество времени, типа «Аватара», да, 3 часа, и ты свободен, и потом вкушаешь, перевариваешь полученное удовольствие. Но это мои особенности. Но вот я говорю, я вот этот момент упустила. Спасибо, что написали. Поэтому пространство занято, энергия стоит на месте, нужно вот расчищать какими-то физическими вещами. В проекте это очень сильно сказалось, хотя у нас такой специально цели не было. Более того, мне еще вот опять же подкинули мысль, что для того, чтобы эта проточность сохранялась, на одном только вот бонусе попробуем, на одном цикле трансляции для клиентов не должно оставаться ничего позади, то есть даже высшая степень. Вот там мы записали 3 подготовительных медитации, они остаются, они в теме, чтобы люди могли заходить, а дальше все только на будущее. Вот ты присоединился, допустим, не знаю, там в марте, да, ты попадешь на трансляцию в марте, в апреле и так далее, и все, что было сзади, будет недоступно никому, причем не только этому человеку. И от этого тоже очень сильно прет. Ну, то есть, понимаете, есть некоторые вещи, в которых это должно быть обязательно. Я думаю, все инструменты творения 26-го года, точнее, на самом деле, вот этого цикла, который разворачивается, они будут связаны с этим. Туда нужно просто заходить и пристальнее смотреть, да? Не по одному-двум случаям выводы какие-то делать, а наблюдать за этим. Но вот там очень большой, то есть, знаете, чтобы позади ничего не оставалось. Принцип такой. Я не очень понимаю, как его вынести пока в жизнь, в нормальную, в обычную, да, на проекте-то легко. Вот они, материалы есть, ты их скрыла, их больше нету из этой серии. А в реальной жизни, я думаю, точно так же будет это все разворачиваться. Посмотрим, как это все пойдет. Так, про наполнение ресурс, главный приоритет я рассказала, да, то есть смысл в главных приоритетах. Ну, вот кто у нас через письменные практики прошел в конце года и в начале года. Мы, кстати, сделали письменную практику на день рождения. Год моей жизни, я его пока не анонсировала, но он уже там есть. Но вообще все письменные техники, которые были у нас в доступах, переделала, я успела. Но проперла после Нового года, опять же, вот этот глоток свободы, что наконец-то есть свободное время, можно заниматься чем хочешь. Что является вашим главным приоритетом? Мы на курсах в том году стали ставить такие ловушки. Знаете, когда человек, по-моему, это было в самоценности, мы там разбирались с потребностями, с ценностями, самоценность, да? Самоценность, как я ценю себя. Но на самом деле там была связка с ценностями. Мы там такое упражнение интересное придумали. Когда ты выставляешь критерии, значит, что для тебя является ценностью в жизни. Ну, там, допустим, даже отношения, здоровье, семья, ты, там, ну, у каждого свое. Там готовые заготовки, ты просто оцениваешь по шкале от 5, от 1 до 5. Важно, не имеет значения, приоритетно и так далее. Это вот стандартная часть, она много где есть. А потом сверх с реальностью, что ты делаешь? Ну вот как ты свой день планируешь, где вот эта ценность у тебя в этом дне? И тут вот столкновение, ты заявляешь, допустим, для тебя семья – ценность и твой главный приоритет, а времени-то на семью в течение недели не остается. И вот это было жестко.
Ну, задание с ловушкой, да, потому что там, ну, вот изначально заложена была идея, чтобы показать, что ты идешь, а от того, что ты идешь против своих ценностей, которые ты осознаешь, это создает внутренний конфликт. И вот это состояние, как будто тебя, это тяни толкай, да, в одну сторону тянет или в другую. Вот из этой серии. Мы там это увидели. И вот я говорю, в этом году вот главный приоритет у вас какой? Посмотрите. А то, чтобы не получилось, как у меня, да, вот количество надо превысило. И вот я себе записала наполнение ресурс, главное. Соответственно, я раньше что делала? Я планировала курсы на год, когда у нас какие потоки, ты. В этом году Алена планирует, куда она поедет. Еще одно изменение. Ну, это же приоритет. Ну, вот и будь добр, поставь в ряды приоритета. Я вам даже больше скажу, если какая-то трансляция, но если не связана с записью курса, потому что тогда я никуда не езжу, если какая-то трансляция будет мешать твоему приоритету, эта трансляция будет перенесена. Но это же приоритет. Банально. Ну скажите, банально звучит? Для меня это стало откровением. Ну, мое чувство долга, ответственности, оно бы сказало с точностью наоборот. Ну подождите, это же приоритет. Так что спасибо всем участникам базового курса «Самоценность», с кем мы эту табличку вместе заполняли, потому что на выходе, я думаю, меня бы в декабре бы на эту тему не проглючило, если бы вот не этот опыт, да, когда мы с вами столкнулись с реальностью, что заявляешь, считаешь, что ценишь, а на самом деле ни хрена подобного из этой серии. Так, здрасте, здрасте. Угу. Так, Маша пишет всем в Рутюбе, что 5 минут первое можно будет переслушать. Можно будет, я, может быть, даже запись перезалью, посмотрим. Так, единичек много. Я на Новый год или на Пасху вещи даю, выбрасываю. Ну, слушайте, это ритуал. Это связано, скорее всего, с убеждениями, с традициями, а я потому что потянула. Ну, вот на весной обычно тянет расхламляться. Не знаю, там с Пасхой связано или нет. Обычно меня пораньше тянет. Чаще всего это связано с сезонами. Да, одни вещи убираешь, другие... Ну, когда меняешь гардероб, да, зимнее, там, на весеннее достаешь. С этим может быть связано. Но истории свои, я все время прислушиваюсь к таким моментам. Это был пункт, получается, приоритет. Да? Обратить внимание на приоритеты, чтобы было соответствие того, что вы считаете приоритетом, с тем, как вы реально живете. А наполнение и ресурс – это мой приоритет, это мой пример вам. У вас это, скорее всего, будет что-то другое. Ну, вот посмотрите на тему семьи, работы. А то знаете, как люди говорят, я хочу продвигаться, я хочу собственный бизнес, я хочу вот это, или я хочу денег, даже банально. А когда спрашиваешь, а что ты делаешь, чтобы у тебя их было больше, а ничего. Хочу. Ну, знаете, как из серии «хочу поговорить про это», вот. Или «хочу подумать про это». Это не эта история. Но, опять же, про сотворение из внутреннего состояния будем говорить позже. Класс, а я с мужем на эту же тему спорю. Ну, так, добрый. Что еще? Угу. Увидели, подключайтесь. Но мы уже 3 пункта рассмотрели, соответственно, переходим к 4, который нарисовался сегодня, но на самом деле он высвечивался весь январь. Все вот 15 дней, которые мы с вами прожили. Расфокусировка. Тотальная расфокусировка. И это даже не с приоритетами, потому что для меня приоритет жизни, красная нить, которая проходит, да, она появляется в результате того, что ты четко понимаешь, кто ты, что ты, зачем ты и чего ты хочешь. Это вот те подведения итогов, смыслы, какое место ты занимаешь, да, если вы чуть подросли уже, какое место ты занимаешь в глобальных процессах. И исходя из этого понимания, видения, представления, ну тут красная нить или та ниточка, на которую нанизываются бусинки. Все очень понятно. И ты просто смотришь, нанизывается она, не нанизывается. Не нанизывается, значит, для меня не приоритетно, иду дальше. А вот расфокусировка, в том числе связанная с ментальными, ну, с неумением ясно мыслить, наверное, так можно назвать.
Но эта история давняя, просто в этом году она кардинально усугубилась. Я периодически заглядываю в службу поддержки, когда вот у нас какой-нибудь сбой происходит по моей вине. Да, я что-нибудь не досмотрела. Ну, знаете, как нажала попробовать на кнопочку, хоп, раз, поотваливалась. Или Алена тыкнула, и хопа, сайт исчез. Ну, то есть там, где я приложила руку. Я после этого понимаю, какой поток людей бросится тут же в службу поддержки. Я туда захожу и помогаю Юле вот отвечать на те вопросы, в которых я разбираюсь. Да, сори, ну вот вернули или подождите 10 минут, сейчас все вернется, т-т-т-т. И вот у нас 12 дней творения, там интересную систему я встроила. Мы там предложили же послание месяца написала. Кстати, на январе выложить в телеграм-канале послание месяца, которое было написано. Послание месяца. И там очень необычная система. Вот 24 часа. Что такое 24 часа? Вот опять же логическая нестыковка. Для меня 24 часа – это вот, 24 часа прошли, следующие 24 часа. И когда там написано, считается одна запись, один дневник, да, в 24 часа, это означает, что следующая запись будет засчитана через 24 часа после написания. А у нас люди считают какими-то понятиями сутками, то есть если написали вчера, сегодня, окей, говорю, сори, там 24 часа не прошло. И вот из-за этого всякие разные там, поскольку я делала это в кураже перед самым Новым годом, и команда уже ушла на отпуск, мы это не анализировали, да, что из этого выйдет. На выходе пришлось разгребать. Вот я пошла помогать Юле отвечать, что нужно сделать. Напишите еще одну запись, напишите еще одну запись, напишите еще одну запись. Я же понимаю, как я это настраивала. Ну, вернее, как предложила настроить технически чат GPT. Поставить вот это ограничение. Обойти мы его не можем, все рухнет, вот. И вот там тоже предположения какие-то еще. Говорю, вы хотите про это поговорить или, говорю, получить послание, которого не хватает? Ну, знаете, вот человек присылает ответ. Я вот раздумывала. Раньше у нас была культура написания писем. Ты когда писал людям, там же была культура составления бизнес-писем, кто помнит, да? Там нужно было поздороваться, нужно было вот это, вот это, вот это. Просто с советских времен слишком много времени прошло, когда мы физические письма получали. Да? Но электронные письма оставались. И когда ты не можешь человеку вот что-то там позвонить, а связь была дорогая, ты это все расписывал подробно, чтобы человек прочитал и понял. С появлением мессенджера вот эта культура глубоко раскрывать тему, она исчезла. Тут фразу кинул, тут фразу кинул, тут фразу кинул. Я даже вспомнила, как у меня муж, он очень обстоятельный. Он очень подробно расписывает. Я обычно две строчки, разные сообщения. Да, а он такое длинное полотно и сидит 10 минут, жди, пока он напишет. Я даже как-то себя ловила на раздражение от этого повода. А я понимаю, насколько это в разы круче, потому что ты выгружаешь все сразу. И это не дает возможности домыслить и додумать на вырванной из контекста фразе, допустим. Да? Самое главное, обстоятельно даете целиком полностью картинку. Но это может быть разница в мужском и женском мышлении, подходе и на выходе. Вот эти мессенджеры, вы, говорю, хотите вот пообсуждать свои предположения. Там какие только предположения не высказывались. Может быть, это потому что, может быть, это потому что, может быть, это потому что. И вот Алена сидит, которая точно знает, как нужно сделать. Нужно просто добавить одну надпись. Я кому-то из клиентов так и писала. Я говорю, вы потеряли фокус. Важно что? Ну, понимаете, конечный результат какой вы хотите получить? Вам поговорить про это? Помните анекдот «Вам шашечки или ехать?» Если срочно горит и нужно куда-то добраться, вам пофиг, тарантайка это, лошади эти, шашечками, не шашечками. Задача доехать. Очень хороший анекдот. Я его не помню, эту фразу помню. Потрясающе, вот применять можно «Вам шашечки или ехать?» 1000 раз на день. В каждом сообщении, которое пишете. Тотальная расфокусировка. Зачем, почему, предположили, домыслили, спроецировали, спрогнозировали, попытались мысли считать в топку все. Вам шашечки или ехать? Ехать. Возвращаюсь к сути. Конкретно. Или как сегодня в комментариях зашла, чего там только по не придумывали. Там еще одна тенденция, давно я ее не видела, казаться правыми. Когда человек говоришь, если пароль не работает, нужно восстановить пароль, а человек тебе в ответ доказывает,
что он пароль правильно вводит, потому что он у него записан в тетрадке. Вопрос тот же, вам шашечки или ехать? Если вы хотите зайти куда-то с паролем, нужно иметь действующий пароль. И не важны причины, почему он перестал работать, сбой это какой-то, не то вводите, пофиг. Нужно ехать. И в отличие от приоритета, да, большой генеральной красной линии, вот с этими мелочами мы сталкиваемся абсолютно каждый день. В Европе культура письма сохранилась, поэтому автоматом начинаешь с приветствия, заканчиваешь пожеланием хорошего дня. Да, но мы говорим про то, что находится между этим. Раскрываешь ли ты, понимаешь ли ты, что ты обращаешься к человеку, с которым который вообще не в курсе ситуации. Ну, то есть детально разворачиваешь. Поэтому я люблю собирать такие ключевые фразы, кодовые фразы, как их называю. Да, хрустальный шар сломался. То бишь нет предсказаниям и предположениям. То же самое здесь. Вам шашечки или ехать? Вот большинство комментариев, давайте так сформулирую, не людей, а комментариев, которые сегодня прочитала в Телеграм-канале, они были про шашечки. Если мы хотим результат, если мы хотим каких-то изменений, нужно четко понимать, на что ты нацелен. Ну, финальная часть какая? И ее держать в фокусе. И за ней идти. А все остальные умствования, они, если осталось свободное время, вот у меня обычно на них свободное время не остается. Но я уже поняла, что у меня очень своеобразная жизнь, отличающаяся от большей массы людей. Так, как вам история такая? И это был пункт номер 4. Потеря фокуса. Соответственно, фокус нужно возвращать. Я давно уже хочу какой-нибудь такой мини-курсик провести и записать на тему того, как вот вопросы правильно задавать, как правильно сформулировать. Сейчас вот нужно делать, как обратиться в службу поддержки, чтобы гарантированно получить ответ. Это моя любимая хохма. Вот я когда в интернет-магазинах что-нибудь заказываю, обычно оно все работает нормально. Но если нужно позвонить, ну, в смысле, написать и что-то обратиться, вот я пытаюсь перенести на бытовую жизнь. Ты не называешь ни свою фамилию, ни номер заказа, не говоришь, что ты купил, и только кричишь: «Помогите, помогите, помогите!» Ну, это бредово звучит. Для меня. А очень многие люди так действуют. Ну, я допускаю мысль, что я чего-то просто не понимаю. Шикарный эфир, Алена, спасибо. Ну, а я в классном состоянии. Я что-то вам говорю. Для меня главное вот не расплескаться. Соответственно, я буду чистить пространство, продолжать чистить. Несмотря на эти сбои, которые приходится разбирать, я буду продолжать чистить пространство. Более того, я сегодня поняла, что на некоторые трансляции я буду избирательно выбирать людей, то есть отсеивать тех, кто по моим критериям не подходит для этого цикла трансляций. Я сегодня пришла к этому выводу, это нужно делать. Ну, допустим, сеть света и любви, да? Я не стала разделять, у меня, ну, эта трансляция задумалась для участников продвинутых курсов, где мы работаем с наполнением светом, с повышением вибраций. В общем, большой объем работы делаем. Там вот нету вот этим личностным, эголичностным проявлением, каким-то недовольством и претензиям места. Но они несовместимы с продвинутыми курсами, с темой продвинутых курсов. Это совершенно другой пласт работы. Это, знаете, это вот эти детсадовские проявления, им не место для выпускников, ну, не знаю, школы, которые школу закончили, да, 11-летку. Ну, понимаете, разница какая. И вот мы с осени как раз запустили этот цикл трансляции, я по какому-то, видимо, недомыслию своему решила, ну, фиг с ними, пусть и участники базовых курсов ходят на вырост. Но вот я сегодня засомневалась. Сегодня вечером будет эфир, я буду советоваться с участниками, я засомневалась, нужно ли. Потому что на каком транслировании света
О какой станции света идет речь, если человек сидит в недовольстве, в претензиях, в сравнениях и считает, что имеет право а Светлана Добровольская себя так не ведет. Ну так я не Светлана Добровольская. Раз, а во-вторых, я очень люблю, когда Светлана Добровольская тоже начинает расчехвост устраивать, когда уже не в моготу. Ну, в общем, мы подошли к тому моменту, когда вот это возникает ощущение не в моготу, ты больше не будешь с этим мириться. И хорошо, если это проявляется в работе или в взаимоотношениях не сильно близкими людьми. Мне вот не хочется проверять, что будет, если вот это ощущение не в моготу проявится в семье. Хотя у нас в конце года была история, я вот это четко поняла, на 2 стульях не усидишь. Когда требуется кардинально принимать решения. Я вот против, да, черно-белых вариантов или то, или это. Я считаю это ловушкой мышления. Потому что там, где стоит или, выбор из 2 вариантов, это значит, ты слепой, не видишь 3, 4, 5, 6. Вы знаете мою позицию по этому поводу. И вот когда особенно в отношениях или вот это, или так, или не так, то есть это, по сути, ограничение. Но вот я поняла, что в некоторых ситуациях вот все невозможно. Но если оно тебя выбивает состояние эмоций, выбивает состояние личности, выбивает состояние жертвы, нахуа-хуа с этим жить дальше. И неважно, насколько это близкий человек, родственник, коллега, подруга, ты таки, наконец, прояви ответственность перед самим собой. Особенно это для первой волны актуально. Да? Ваша стабильность 24/7, 365 дней в году. Это вот то, к чему нужно прийти. Потому что от этого зависит много. В свете вот этого задача очень много мелочей отвалится, как ненужные. Кто там чем недоволен, кто какое возмущение выдает, что там еще такое. Иначе ты растратишься, да, не расплескаться. Эта зачистка может привести к новому курсу выхода из инфантилизма. Вот знаете, я потом выложу в телеграм-канале, я тут заказала 2 новые книги, давно не заказывала, я сейчас дала слово, я не буду покупать книги для своей аудитории, ну, в смысле, на вырост для вас, ими делиться. У нас когда-то, пока вот запредграмм был жив, я там делилась, у нас целая рубрика была, мы вместе читали книжки. Ну, поскольку сами не читаете, да, я какие-то такие фрагменты там шлепала в сторисах. А в телеграм-канале, к сожалению, сторисы платные все, ну, в смысле, там надо голоса отдавать, поэтому 1-2 сторис для меня это ни о чем. Вот в бытность запредграмм у нас там 30 штук в день было. То есть 1-2 это ни о чем. Поэтому не делаем. Но вот я тут опять купила книги. Одна про созависимость, а вторая, ну, это тема, с которой я все время покупаю. То есть техники как когнитивно-поведенческой психологии всегда покупаю, когда новую книгу вижу. Но это вот последние годы, последние пару лет. А во время пандемии я вот подсела на книги по созависимости, там про нарциссизм, вот про это все. Не в отношениях, да, именно вот люди, это поведенческое такое, психологическое. Потому что потрясающий психотерапевт. А тут я что-то заказала 2 на русском языке книги. Ой, в смысле, от русских авторов, российских. Я их как-то, психологов. Вот я вчера одну начала про, как там, нарциссический синдром. Мне очень понравилось описание. Оно вообще никак не связано, ну, с нарциссами, вот этими абьюзерами, которые, да, как раз у которых все эти штучки манипулятивные в обычную жизнь утекли. А там подход такой необычный, что ребенок, он должен быть, ну, я так понимаю, что вот эгоист, там, маленький ребенок, да, иначе он не начнет отделяться от матери, не начнет отстаивать свои границы, заявлять, не вообще самость вот это не родится. Вот я вчера начала читать, мне очень понравилось, я потом некоторые моменты даже заскриншочу, выложу, не сегодня точно, но где-нибудь там сделаю, потому что хочу вернуться к этой рубрике. И еще у меня пара книг есть, которые мне прям зашли. Вот. Боже. Сейчас подчистим. Вот, и на выходе получается потрясающее состояние внутри. Я, кстати, вчера не очень поняла. Меня вчера днем вырубило, позавчера днем вырубило. Сегодня с утра вырубило. Я встала в 6. Вернее, в 6 я уже работала, творила, ваяла.
К 9 меня вырубило. Идет очень мощная загрузка. Поэтому вот особенно с просонья, кто просыпается, записывайте. У меня уже телефон лежит под рядом, потому что среди ночи просыпаешься, вот такие вот фразы, они потом распаковываются. То есть особенность пространства, если сформулировать, да, сдвиг в новое, вот он идет. То есть сам сдвиг произошел, а вот это новое раскрывается, распаковывается. И оно распаковывается не для всех, как обычно, да, вот, я не знаю, там Новый год, наверное, даже Новый год не все, наверное, сейчас везде празднуют Новый год 1 января, кто из тех, кто празднует, соответственно, вот одна универсальная дата на всех. А тут нет, тут важен вот этот вот рубеж, пересекли вы в прошлом году, ну или в начале этого года, неважно, вот этот рубеж пересекся, ну то есть выводы о прошедшем цикле сделали, увидели, что вас не пускает двигаться вперед, изъявили вот эту внутреннюю готовность. Это все, о чем мы говорили в конце прошлого года. Соответственно, если вы это сделали, то вот этот сдвиг, он новое начинает распаковываться. И распаковывается с кристальной ясностью. Но еще раз говорю, я не случайно говорил про потерю фокусировки. Если у вас в голове мешанина из предположений, догадок, домыслов, ничем не проверяем, вы даже вообще не понимаете, что у вас в голове бардак, и ваш ум вас обманывает ежесекундно, то там просто нету места для вот этих интуитивных распаковок. Они идут с другого уровня. Вот обожаю новую версию вот этого курса, который мы записали, но не новая версия, это новый курс получился «Пробуждение чакр». Потому что у нас нигде этого не было, где мы разобрали вот этот закон подчинения низшего высшему, как вот это выстраивается иерархия снизу вверх. Мы там пошли вот через это, то есть что эмоции подчиняются менталу, уму конкретно. Да? Ты не просто орешь, а ты думаешь, какие будут последствия того, что ты сейчас наорешь. Или не просто там в эмоциях вдарить захотела мужчине по щеке, а перед тобой боксер. Да? На эмоциях. Это когда вот эмоции не проработаны вообще. Мозги включаются. Ты сейчас сделаешь, он в ответ. И тебя размажет, если вообще выживешь. Понимаете, мозги, ментал. И вот когда ментал сформирован, а оказалось у многих людей умственные способности, размышления тоже вот деградировали сильно или вообще не развились, не знаю. И на выходе, вот чтобы пришлеть интуитивно, нужно иметь развитое ментальное поле, способность мыслить, рассуждать, анализировать, находить причину и следствие. А если вместо вот этих функций ума в голове каша из домыслов и догадок, ничем не проверяемых, я думаю, не случайно мне сегодня это в комментариях показали. То извините меня, о каком интуиции, о каких импульсах и подсказках души высшего я может идти речь. Ну, это разные пласты, некуда заходить. Возвращаемся к пункту про балласт и про точность. Ну, в общем, для меня вот эти 4 темы сегодня, которые озвучила, они между собой взаимосвязаны. Одна перетекает в другую. Я думаю, если бы я пару дней еще бы потянула с эфиром, там бы еще бы пункты нарисовались. Но идем в потоке, что приходит, то и рассказываю. Точнее, моя задача вовремя записать, а когда она начинает распаковываться, особенно на примере комментариев в Телеграм-канале, спасибо девочкам всем, кто пишет, ты никогда не знаешь, где тебя стрельнет, и после чего начнет это распаковываться. Да? Своих триггеров нет, окей, заглянем в Телеграм-канал и прочитаем. Так что всем спасибо. Даже тем, кого я сегодня забанила. Так. Автора книги дать. Слушайте, у меня книга в комнате, где? Куда я сейчас не зайду? Юлия Перумова, что ли? «Хрупкие связи» называет. «Хрупкие связи» называется, точно я купила. «Хрупкие люди», там была первая часть, я ее не читала. Я купила «Хрупкие связи», потому что именно про выстраивание взаимодействия. Вот. А фамилию, имя я еще не успела запомнить. Юля там какая-то, но вот «Хрупкие связи», если наберете, найдете. Поэтому так и называется. Благодарю сердечно за шикарный эфир, ногу щелкнула. Ну вот когда в состояние потока заходишь, оно обычно щелкает, потому что здесь главное не состояние, а главное не слова, а состояние, хотя сегодня и слова. Я вообще заметила, знаете, как делитесь своими распаковками. Когда вот приходит что-то, вот смотрите, я скажу слово «балласт», да,
сразу, ну, у каждого свои какие-то ассоциации с ним возникают, в зависимости от того жизненного опыта, который вы прожили. Но когда я начинаю разворачивать, появляются некие нюансы и ракурсы, которых вы, возможно, не видели. Потому что у меня балласт – это про проточность, про отсутствие стоячей воды, то есть застоя какого-то, еще чего-то. Оно может и, скорее всего, отличается, да, от той ассоциации, которая у вас есть с этим словом балласт. Потому что балласт – это тяжкая ноша, несешь. У меня она разворачивается по-другому. Но самое интересное, вот эта вибрация, которая стоит за состоянием распаковки, ну, то есть, понимаете, оно было сжатое. Вот что-то такое сжатое, упакованное. Он как информационный сгусток. И ты его разворачиваешь. И вот это состояние, оно дает, с одной стороны, для тебя сильный выплеск энергии, ну, много энергии высвобождается, да, вот ощущение полета, потока, парения. Но когда вы этим делитесь, вот то, что вы пишете, неважно, криво, косо или красиво, литературно это написано, оно сохраняет. Потому что вы пишете вот в этой вибрации, оно сохраняет эту вибрацию. Эта вибрация, она работает много лет спустя. Ну, то есть вы его заякорили, зафиксировали, зацементировали. И люди, которые потом это читают или слушают, у них идет щелканье. Вот недавно где-то было такое, я чем-то поделилась, я не помню. Может быть, на групповой медитации было. У нас в этот раз очень много комментариев. На всякий случай, если вдруг что-то еще будут банить, то сейчас я выхожу с VPN в YouTube, запрет грамм, запрет бук. Да? А в некоторых местах, я знаю, ограничивают на мобильниках, по крайней мере, Telegram. У нас внутри центра обучения есть свое сообщество. Мы там вот эти все посты, которые по соцсетям размещаем, не все постим, ну, потому что для меня это пустая трата времени, я там вешаю что-то важное по курсам. Но если вдруг что, у нас есть запасной альтернативный вариант, то есть свое собственное сообщество, оно развернуто, оно готовое. Просто мы его в практичном смысле используем, не для общения. Фиг его знает, какие они там в следующий раз меры введут или что-то еще, просто имейте в виду. Юлия Перумова, вот, спасибо. Спасибо, дорогие. Хрупкие связи, да, хрупкие люди не читала, она говорит, это вторая книжка. Мне очень понравился язык. Я вот коллекционирую книги по оформлению, то есть то, как я хочу, когда я все-таки свой дневник, свою книгу выпущу, какого не оформления будет, я это покупаю. А тут мне именно язык понравился. Ну, есть по смыслу, да, а тут я вроде по смыслу покупала язык, как будто бы диалог с читателем идет. Прям необычно. Самое главное, куча мифов. Я как люблю, я столько мифов развеиваю, мне понравилось, как она развеивает. Вот. Ну что, дорогие мои, на этом, наверное, сколько времени тут прошло? 57 минут. Вот, глаз алмаз. Я уже в час научилась укладываться. У меня с конца декабря не в моготу сплошное на работе. Пока были каникулы, много осознала. Теперь строю рабочие отношения по-другому. Вот мой посыл ключевой именно в этом. Что бы вы ни осознали, а мы все очень разные. Соответственно, к разным выводам, да, могли прийти в конце прошлого года. Очень важно убрать вот этот разрыв между тем, как оно тебе представляется. 25-й год ударил именно вот по всем этим представлениям. Я вообще столько заблуждений искренних насчитала про людей, еще про кого-то. Ну вот прям заблуждения их называю. Потому что на выходе получается, и не важно, что ты про это не знал, все равно заблуждался. А раз ты заблуждался, ты делал неверные выводы и находил неверные подходы. И вот нам важно вот этот разрыв убрать максимально сжато. Почему максимально сжато? Времени у нас дофигища, да, 11 лет впереди. Но если мы это сделаем сейчас, вот на сдвиге в это новое, это станет частью сдвига. Ну, допустим, кого-то унижают, кого-то оскорбляют. Я вот помню, когда я историю рассказывала насчет этого с бывшим, получается, кто он? Ну, в общем, отец ребенка, по-другому никак не назвать, больше никакого статуса не было. Это было давно, да, но когда он там звонил и пытался там учить, воспитывать, орать, я просто вешал трубку, я про это в эфирах рассказывала, что так можно. Я говорю, на меня даже муж не орет так, как ты пытаешься орать. С какой стати? Ты мне кто? Посторонний человек, который нарисовался там 15 лет спустя? Сори, я не буду эти вопли слушать. Хочешь разговаривать? Я готова разговаривать, но только когда по-нормальному.
А не когда человек звонит и уже с первой минуты с пены у рта начинает там что-то на тебя выливать. Причем не на меня лично. Да, я жила в Латвии, соответственно, на Латвию про нацистов и все, что там ходит. Ничего. Опять же, да, расфокус. Ты поговорить хочешь или свои претензии к стране вылить? Так я к этой стране не имею никакого отношения здесь причем. Почему я должна, почему в мои уши должно втекать? Вот эти разрывы надо убирать, убирать, убирать. В общем, дорогие мои, время потенциально потрясающее, потенциально, потому что сейчас вот не просто в этом году можно какие-то изменения внести, а на ближайшие 11 лет получается. Если сделать это в сжатом сроке сейчас, то оно потом просто станет прозой нормой жизни. Как со мной можно, как со мной нельзя. Как я хочу, как я не хочу. Что мне в своей жизни нужно убрать, что впустить. Но это вот Новый год, новый я, это наш дневник, он там про это тоже был. В общем, дорогие мои, с почином нас. Первая трансляция, которая не групповая медитация в этом году у нас с вами есть. Я постараюсь все-таки почаще выходить. У нас тут вот остаются 3 занятия в курсе, потом другой курс будем записывать, но не такой напряженный, потому что это будет 2-й раз уже. Большая часть материала там собрана, там не будет такого вынашивать, там больше скорее технические всякие штуки. Я там такое придумала вообще. И это я еще придумала без чата GPT, а сейчас с его техническими возможностями, может, я вообще восхищаюсь. У меня сейчас картинки потрясающие. У меня вот 2 сферы применения. Потрясающие картинки рисует в ответ на мои кривые запросы. И технически помогает реализовать мои задумки, потому что всего за $20, сколько он там стоит, а не за 1000, который был бы с привлечением программиста. В общем, спасибо тем, кто все это разработал и придумал в этом плане. Но опять же, это для работы и для творчества, а не для чего там используют все остальные его. Так, что, дорогие мои, на этом я точно с вами прощаюсь. Как по традиции напомню, да, кто будет смотреть трансляцию в записи, с вас комментарий. И на сайте сейчас я тоже все эти плееры повешу, чтобы можно было там смотреть, писать. На сайте, кстати, удобнее. Я вот когда успеваю сделать страничку трансляции, потому что там все плееры вместе висят, и комментарии в центре обучения можно писать. Огонь трансляция. Спасибо большое. Поняла, что со мной происходит. Вот я для этого выхожу. Знаете, у каждого свои дары, таланты. У меня прожить что-то, сделать выводы, этими выводами поделиться. Ключевое прожить ты вначале проживаешь, а потом понимаешь, для чего это было, что, зачем и с чем связано. В общем, всем классного. Слушайте, у меня глюк такой, у меня нет ощущения сегодня зимы. Я вот с утра смотрела, там снега, вот в некоторых местах у нас тут чистят, после того, как Москву снегом завалило, там дети прям играют, выше них сугробы эти расчищенные, пространство замкнутое. Сегодня даже с утра солнышко видела. Но вот нет у меня сейчас ощущения зимнего настроения такого, наоборот, какое-то, знаете, какое-то ощущение цветения внутреннего, вот. Какое-то цветение, хорошее слово пришло. В общем, весна началась задолго до. А это вот результат наполнения. Сколько мы? 5 дней были на море. Из города в город переезжали по разные там морские просторы смотрели. Я думаю, весной еще раз поедем. Может быть, на другое море, но чаще будем ездить, потому что реально состояние прям балдежное. Все, дорогие мои, пока-пока-пока.